Я вообще старые дома очень люблю. Я как звукорежиссер, это просто для меня это кладезь звуков. Старенькие часики, которые советские вот эти вот тик-тик-тик-тик-тик часики-будильники в этих домах, там за окошком, вот дети там что-то там суетятся, какие-то звуки, то есть целая симфония. Обычно в новостроечных районах там звуки совсем другие. Там мегаполис, техногенная зона, все вот это звучит. А в стареньких домах дворики, вот эти сарайчики, эти скамеечки, дети возле подъезда рисуют классики. И это речь такая детская, обычно вот именно в этих двориках я слышу, такая приятная. Иногда я просыпаюсь под эти звуки, и это прям умиротворение такое дает. Всегда же важно, как твой день начинается. И вот когда ты открываешь глаза, вот, где-то вдалеке там кто-то что-то, да, идет фон стройки, но это там где-то, не здесь. А здесь ближе к тебе это птички, это шелест рядом растущих деревьев под окнами. Вот эти детишки, мама, они там кричат что-то, какие-то дворовые разговоры. И это дает тебе такое ощущение умиротворения, как в детстве. Тот год был очень тяжелый. Сначала у нас вот мой сын ушел из жизни. И в этот период меня очень сильно поддерживали друзья. И одна из моих друзей, это вот Галина была. Она жила в этом доме, где мы сейчас. Каждый день вот я приходила к ней. Мы были знакомы уже много лет. И она была мой друг, наставник, такой человек, очень мудрый, спокойный, переживший сама очень много всего непростого. Сама бывала и на грани жизни и смерти. Она понимала, что такое вообще жизнь, и очень любила людей. И потом так получилось, что обнаружилось, что она тоже болеет. Онкология. Ну, сначала ничего не было понятно, но признаки такие вот уже были тревожные. А потом, когда она уже ушла, и дом пустой остался, в смысле, Миша там живет, здесь больше никого нет, у Джаги своя семья, он тоже в другом месте живет. Сдавать квартиру чужим людям как-то не хочет, потому что все стоит, как вот при ней было. И тут столько реликвий семейных, тут столько каких-то дорогих сердцу вещей, которые вот, ну, хотелось бы, чтобы здесь был какой-то человек, который правильный. И звонит мне Наташа в один день и говорит: мы хотим, чтобы ты была здесь. Ну, то есть вот переезжайте сюда. Они знают тоже, что я там снимаю, и у меня там сложная ситуация. Она говорит: мы хотим, чтобы ты была, мы хотим, чтобы этот дом оставался теплым, чтобы там кто-то был, ну, чтобы жизнь в нем продолжала идти. Вот и так мы сюда попали. И когда мы сюда приехали, это было, вот я говорю, как после постоянных скитаний по разным точкам, и вдруг мы попали домой. Сегодня последний день здесь. Долго мы готовились к этому дню, долго этого ждали. Нам постоянно говорили, что вот-вот. Но вот сегодня этот вот произошел, что сегодня мы отсюда выйдем. Старый дом доживает последние дни. До рассвета не гаснут окна. Собирают жильцы все пожитки свои по мешкам, сундукам и коробкам. Кто-то рад переменам и хочет скорей обживаться на новом месте. Ну а кто-то печально стоит у дверей, вспоминая, что прожито вместе. Светлый домик в когда-то цветущем дворе, двухэтажный кораблик фанерный. Сколько ты повидал, скольких ты обогрел, мы уже не узнаем, наверное. Как дрейфующий остров в бурлящем котле, окруженный железобетоном, он и нас приютил, и на несколько лет стал убежищем нашим и домом. А люди же не ушли? Ну, потихонечку, видимо, с этой стороны уже все ушли.